Ацтеки – древний народ, населявший центральную Мексику с XIV по начало XVI века. Они создали могущественную империю с развитой системой правления, инженерными достижениями и сложной религиозной структурой. Их цивилизация прекратила существование в 1521 году после завоевания испанскими конкистадорами. Ацтеки широко практиковали человеческие жертвоприношения, которые были неотъемлемой частью их религиозных обрядов. Они верили, что жертвы необходимы для поддержания порядка во Вселенной и угождения богам, особенно богу Солнца и войны. Жертвоприношения проводились в храмах и часто включали в себя даже извлечение сердца у живых людей. В 1999 году, во время раскопок в историческом районе Мехико под названием Тлателолька, археологи нашли обезглавленный скелет 20-летнего индейца, которого принесли в жертву примерно 650 лет назад в храме бога ветра. У ног юноши обнаружили два странных артефакта – небольшие керамические предметы в виде черепов, судя по всему, при погребении их вложили в левую и правую руку. На момент открытия ученые думали, что это просто украшение, но 15 лет спустя исследователи, случайно подувшие в него, выявили, что это необычный музыкальный инструмент. Утверждается, что исследователь, который первым дунул в свисток, так испугал своего коллегу, что они оба заплакали и поклялись больше никогда не дуть в него. Этот инструмент по звучанию напоминал душераздирающий крик, после чего он получил название ацтекского свистка смерти. А звучит он следующим образом. Исследования показывают, что ранние свистки смерти создавались во времена цивилизации ацтеков путем перерезания и сжигания шеи врага, а затем нанесения грязи на череп. Позже стало известно, что такие свистки изготавливались в больших количествах из глины. Судя по тому, что свистки смерти клали в могилы принесенных в жертву, можно сделать вывод о том, что они имели ритуальное значение и были связаны со смертью. Предполагается, что свисток был защитным талисманом, который использовался для отпугивания злых духов во время путешествия жертвы в загробную жизнь. Учитывая, что жертва была принесена в храме бога ветра, стоит предположить, что они также связаны и с его культом. Также существует предположение, что такие свистки могли использоваться во время войн. Люди тех лет были гораздо суевернее и, услышав такие звуки, легко могли бы поверить в нападение армии демонов. На основе акустических исследований было проанализировано сходство между звуком свистка смерти и криками мужчин и женщин. В результате было подтверждено, что звук, издаваемый этим инструментом, напоминает человеческие крики, но среди них он звучит как крик ужаса. Такой эффект был достигнут благодаря тому, что форма инструмента имитирует форму человеческой гортани. Как только кто-то дует в отверстие, воздух разделяется на два потока, создавая колеблющиеся звуковые волны, циркулирующие вокруг большой камеры, прежде чем выйти из второго отверстия. Низкочастотный диапазон свистка был аналогичен частотным характеристикам звука крика, вызванного страхом. Спасибо за просмотр видео, ставь лайк, если было интересно, и подписывайся на канал, впереди нас ждет много интересного.